Всем привет, с вами снова Алина, и да, давненько на моем канале не было видео, но сегодня я снимаю то видео, о котором вы просили меня больше всего за последнее время, просто у меня директ в инстаграме был весь завален сообщениями: Алина, когда же ты снимешь видео на тему нарядов Met Gala? Были даже такие подписчики, которые говорили, что специально не смотрели, в чем же звезды пришли на данное мероприятие. Я вас услышала, я хотела снять это видео вовремя, но так получилось, что я была в поездке, поэтому сегодня экстренно снимаю это видео для вас, поэтому запасаемся чаечком, водичкой, кофеечком, чем бы то ни было, и давайте просто пообсуждаем наряды знаменитостей. Во-первых, конечно, я бы хотела упомянуть наряд Леди Гаги, потому что, понятное дело, что по умолчанию все начинают такой обзор с Анны Винтур, но Анна Винтур — это такой персонаж, которого просто даже не обсуждают, это вот настоящая икона и владычица мира моды, поэтому давайте ее наряд мы просто не будем обсуждать и перейдем скорее к Леди Гаге, потому что Леди Гага в этом году, можно сказать, переоделась 4 раза, ее наряд постоянно трансформировался, началось все с такого вот эффектного выхода в цвете фуксия, и таким нарядом она сразу дала понять, кто здесь королева вечера. Безусловно, очень интересный образ и, конечно же, в стиле самого мероприятия. Давайте перед тем, как я перейду к дальнейшему обсуждению, сразу сделаю такую небольшую поправочку. На Met Gala не нужны наряды в стиле Оскар, то есть Грэмми. Это мероприятие абсолютно другого уровня и, в принципе, абсолютно другого формата. Это бал Института костюма, и темой в этом году стал кэмп. Этим словом в 20 веке описывали, давайте я вам зачитаю, утрированные действия или жесты, используемые для того, чтобы создать некого персонажа. То есть это такой шутливый гротеск, вульгарность, театральность, так что в этом звезды соревнуются, поэтому если вы не в курсе такого мероприятия, как Met Gala, не удивляйтесь, что наряды будут здесь от слова нестандартные, вот прям совсем. Очень активно в этом году также обсуждался наряд Cardi B. Вот правда, Met Gala — то мероприятие, после которого постоянно появляются какие-то мемчики, то есть какие-то приколы в интернете, сравнения нарядов, потому что звезды соревнуются в экстравагантности. Cardi B постоянно, она в принципе на более сдержанных мероприятиях эпатирует публику, а вот в этом году она прям тоже породила целую волну мемов, и неудивительно, потому что наряд, вот прям нестандартный и, конечно, запоминающийся. Билли Портер, конечно, тоже удивляет. Если вам не хватило его эффектного появления на Оскаре, то на Met Gala, я думаю, что он скорее себя даже немножко переплюнул, потому что такой наряд, просто не может не запомниться, и вы, скорее всего, точно выделили бы его среди остальных участников данного мероприятия. Что сказать, мужчина любит эпатировать и любит удивлять и любит быть замеченным. Из ярких и обсуждаемых нарядов можно упомянуть, конечно, Кару Делевинь, хотя она относится к супермоделям. В этом году она решила все-таки не выбирать что-то сдержанное, потому что это абсолютно не в ее стиле. Кара Делевинь такой человек-праздник и такой вот цветастый костюм, потому что я на него сейчас смотрю, и знаете, у меня ассоциация с мультфильмом что-то там про монстров, он был у меня в детстве, потому что посмотрите на ее корону, тут тебе бананы и какие-то вставные челюсти, какие-то глаза, мне сразу напоминает это все мультик из детства по ТНТ, но в целом очень ярко. А вот наряд Наоми Кэмпбелл очень многие критики не поняли. Она выбрала себе наряд от Валентина, украшение от Булгари, и ее колготки, прям очень многие критики не оценили и сказали, что без них, соответственно, было бы эффектнее, но так как мы говорим про Met Gala, то, в принципе, это все в стиле мероприятия. Если бы она так пришла на Оскар, понятное дело, бы модные критики еще бы больше сокрушались, но в целом Наоми может себе позволить. Мне нравится, что это, в принципе, такой баланс между классической такой эффектной Наоми, и она добавила немного эксцентричности в свой образ. Это не может не нравиться, но если говорить про реальную эксцентричность, то давайте сразу упомянем и Джареда Лето, который выбрал для себя наряд от Gucci, и под мышкой, то есть в руках, у него была своя собственная голова. То есть, понятное дело, воссозданная ее копия, и, боже мой, Джаред, почему ты не стареешь? Я не понимаю, что он делает, чью кровь он пьет, но он действительно не стареет, и он выглядит охренительно. Вот честно, несмотря на то, что, в принципе, такой наряд могла на себя надеть спокойно женщина, но вот я только сейчас поняла, что на Джареде это не смотрится как-то женственно. Вот что этот кудесник-волшебник делает, непонятно. А далее очень такой распространенный в мемчиках наряд, который выбрала для себя Селин Дион. Она выбрала Оскар де ла Рента, и вот породила очень много приколов, сравнений. Во-первых, да, она была очень эффектная, ее было видно в буквальном смысле издалека. Несмотря на то, что Селин Дион, она не очень высокого роста, здесь она все очень сильно так компенсировала вот этим вот строением у себя на голове. В принципе, такой наряд она могла бы надеть и на какое-нибудь другое, более прозаичное мероприятие, если бы не
не выбирала такую корону на свою голову, но в целом я скажу, что это костюм абсолютно в стиле Met Gala, и ничего сверхэпатажного для этого мероприятия я не вижу. Следующий наряд — это Кайли Дженнер и Кендалл Дженнер. Они выбрали для себя наряды от Versace и тоже породили целую серию приколов. Их постоянно сравнивали с разными сестрами из фильмов, мультфильмов, потому что вот такой вот оранжевый и лиловый наряды, которые выбрали для себя девушки от Versace, они, ну вот так получилось, что в популярной культуре где-то да встречались. Наряды многие критики, кстати, очень сильно раскритиковали, простите за тавтологию, и не оценили, сказали, что они скучные, что они пошлые, что они неинтересные, но, на мой взгляд, вот правда, потому что я тут не профессиональный критик, я простой обыватель, как и все мои зрители, мы обычные люди, я не могу сказать, что это что-то омерзительное и это что-то провальное. Знаете, на фоне многих других нарядов и выходов Кайли и особенно Кендалл, это смотрится, ну вот прям, наверное, даже сдержанно, эффектно и не так уж и броско. Да, что неудивительно. Видимо, девушки решили немножко поостепениться в вопросах выбора наряда. Эшли Грэм выбрала для себя Gucci и смотрелась в стиле Gucci. Мне очень нравится эта модель, мне нравится то, что она пропагандирует, но наряд, ну, не самый удачный, потому что Gucci уже тот бренд, который не то, что всем надоел, это прям крамольные вещи, такие нельзя говорить, ни в коем случае, но Gucci очень много. Его много везде, его много во всех смыслах этого слова, и для Met Gala я думаю, что это все-таки не самый лучший и не самый эффектный выход. Эмили Блант выбрала для себя Michael Kors, тоже породила целый ряд прикольных сравнений о том, что она напоминает золотую фольгу, но, на мой взгляд, для Met Gala такой наряд наиболее подходящий. Эмили Блант мне, в принципе, нравится, это не моя любимая актриса, но выбор нарядов у нее, как правило, всегда удачный, и Met Gala не стала исключением, хотя и очень классным наряд я этот не назову. И, конечно, Кэти Перри. Вот, наверное, с нее нужно было тоже начать, потому что Кэти Перри выбрала для себя наряд Москина. Она еще переодевалась, потому что у Кэти Перри было 2 наряда перед автопати. Кстати, Джей Ло видела момент, как Кэти Перри переодевалась из костюма люстры. Ее сравнивали с Люмьером из «Красавицы и чудовище». И следующий ее наряд был бургер. То есть реально, Кэти Перри переоделась в бургер. Про наряды на автопати, я думаю, тоже снять отдельное видео. Если вам было бы интересно это видео, напишите об этом в комментариях. Я бы обязательно сняла такой ролик. Но вот такой вот эффектный наряд выбрал для себя Кэти Перри в этом году. Люстра, канделябр, не знаю, как это правильно назвать. Эпатажно и ярко, и то, ради чего и затеваются все эти переодевания на Met Gala. И Кэти Перри, в принципе, тот человек, от которого всегда ожидаешь чего-то яркого, эпатажного, экстравагантного. Нельзя сказать, что она в этом году сама себя переплюнула, но выглядит, во всяком случае, запоминающейся. Дуа Липа выбрала для себя наряд Versace, и мне вообще весь ее образ напоминает немножко цыганку Эсмеральду. Знаете, в таком очень нарядном варианте. У нее огромный просто начес, миллион накладных волос и принт, который сразу дает нам понять, какого модного дома это платье. Шелковое, яркое, и вот, ну, правда, вот ты смотришь на это платье, даже если ты не эксперт, ты сразу понимаешь, что это Versace. Актриса Сирша Ронан выбрала для себя тоже Gucci, но вот этот вот ее выбор мне понравился намного больше, чем то, что выбрал для себя Эшли Грэм. Это Gucci, которая действительно смотрится изысканно. Вот сейчас, особенно в этот период Gucci, нельзя говорить, что этот бренд смотрится супер изысканно, но это платье, ну вот очень эффектное, и оно как будто бы и создано для Met Gala, потому что в таком платье действительно на такие мероприятия и стоит ходить. Начав немножко тему супермоделей с Кендалл Дженнер, с Cara Delevingne, можно сказать, что Стелла Максвелл выбрала для себя наряд от Москина. Это не самый сдержанный, не самый элегантный, но и не самый эпатажный. Можно сказать, что это такой наряд, который, ну, как бы проходной, и его вряд ли кто-то запомнит, потому что тут вроде звезды, сияние, да, у нее необычная вот эта вуаль с плюшевыми зверьками, потому что вроде она пропагандирует то, что натуральный мех носить не нужно, это делают многие знаменитости, это классно, но наряд вот просто не запоминающийся. Вот мы сейчас с вами перейдем к другим нарядам, и вы его забудете. В принципе, как наряд Тейлор Хилл, она выбрала для себя образ от Ральф Лорен. Он смотрится просто потрясающе. Это очень красивый образ, сдержанный, эффектный. Ну вот просто она красотка, но это образ в стиле старого Голливуда, и он, скорее всего, подойдет именно для Оскара, для Грэмми, для чего бы то ни было. Но для Met Gala все-таки скучно. А Ральф Лорен вообще не тот бренд, который, знаете, любит что-то эпатажное, что-то яркое, дерзкое. Тейлор Хилл давно работает с этим модным домом, и, в принципе, этого и стоило ожидать. Она редко делает
эпатажные образы. Красивая молодая девушка, красивая супермодель, но образ реально неинтересный. Если вы со мной не согласны, напишите в комментариях. Наряд красивый, но скучный для этого мероприятия. Зои Кравиц в этом году, кстати, выбрала для себя Сен-Лоран и довольно сдержанный наряд по меркам Зои. Зои любительница чего-то очень эксцентричного, даже если это касается, например, Оскара, Грэмми и тому подобных более сдержанных по сравнению с Мэт-гала мероприятий. В этом году она такая пиковая дама, которая немножко оголилась. Эмбер Валетта выбрала для себя крайне спорный образ от Сен-Лоран, то есть он вроде яркий за счет кислотного цвета, неонового оттенка, и яркий за счет того, что она там, ну, все, как вы видите на фотографии, показала чуть больше, чем нужно, как будто бы она забыла надеть юбку. Это классика жанра, этим, в принципе, никого не удивить. Это в стиле очень даже там Кендалл Дженнер и Беллы Хадид. Но в этом году Эмбер взяла на себя эту ответственность, и получилось просто неинтересно. Вот реально, на мой взгляд, это просто скучно. Еще один наряд Гуччи, который мне очень понравился, выбрала для себя Флоренс Уэлш, и это эффектно. Это реально стиль Мэт-гала, это реально нарядно, интересно. И мне кажется, вот такими вот нарядами бренд Gucci для меня реабилитируется, потому что, ну, это не мой самый любимый эстетический бренд, но вот такие вот наряды — это действительно произведение искусства, и хочется рассматривать. Если говорить про неудачный образ, то я бы, наверное, отметила образ Кристен Стюарт. Она, как обычно, выбирает для себя Шанель, она давно работает с этим модным домом, и ее черно-белый наряд и крайне сомнительную стрижку, прическу, макияж, ну, не понял никто. Это очень, с одной стороны, реально скучно, с другой стороны, это просто некрасиво, неэстетично, и на таких выходах дом Шанель для меня, ну, немножко теряет свою эффектность. Очень мне еще понравился наряд, который выбрала для себя Лили Рейнхарт. Она выбрала Сальваторе Феррагамо и смотрелась очень красиво. То есть голова такой, знаете, Марии Антуанетты, если можно так сказать. А вот это платье, ну, просто очень эффектно, очень красиво и идеально подходит ей под цвет кожи, с нежно-розовыми румянами, с такими розовыми тенями. Очень красиво и, в принципе, в стиле Мэт-гала. И интересно, и красиво. Вот что для меня значит наряд для Мэт-гала. И еще одна супермодель, которая, на мой взгляд, выглядела просто сногсшибательно, это Кэндис Вэнпол. У нее было, да, такое, с одной стороны, оскаровское платье, у него был интересный шлейф и очень интересная прическа. То есть, знаете, если бы не эта прическа, наверное, выход был бы абсолютно не такой эффектный, но звездные стилисты на то звездные стилисты для того, чтобы придумывать различные новые и интересные фишки, и абсолютно вот эта прическа ее не портит. Вот удивительно. Была большая возможность, что, делая такую вот приклеенную челку, орнамент из челки, можно было испортить девушку, но нет. Вот черт побери, она выглядит прекрасно даже с такой прической. Я тут прям вам рассказываю про всех, распинаюсь, про дизайнеров, про знаменитости и забыла про главную знаменитость. Понятное дело, ну вот просто грешно откладывать ее на потом. Конечно же, я говорю про Ким Кардашьян. Ким Кардашьян — это тот человек, выхода которого все ждут, которого всегда интересуется, что же она выберет. И, конечно, в этом году она вот как последние свои выходы не изменяет. Маглер, она выбрала для себя очень интересное и обсуждаемое платье. На мой взгляд, оно сделано очень эффектно, красиво. У нее красивый макияж, у нее красивая укладка. Но, черт побери, когда я смотрю на это платье, у меня один вопрос. Как ты, блин, дышишь? Ким постоянно делает со своим телом, со своим лицом разные манипуляции. Мы в это не вдаемся, но я реально не понимаю, как она дышит, потому что все смотрится настолько неестественно, что мама дорогая. Но наряд, как обычно, в ее любимом пудровом оттенке, очень красивые вот эти свисающие капли, и удивительно, но ее муж выбрал для себя наряд, который заставляет его спутать с ее телохранителем. Вот реально, такая нарядная Ким и такой ненарядный Кани. Ну, что сказать, Кани прекрасен и так сам по себе, а Ким считает, видимо, что ее нужно украшать. Эмма Робертс, кстати, выбрала себе потрясающее платье, вот тоже у меня ассоциирующееся именно с мероприятием Мэт-гала. Она такая воздушная, такая... Я, наверное, знаете, не объективно, потому что мне, наверное, все-таки нравится Эмма Робертс. Мне кажется, что она выбирает действительно интересные наряды на все мероприятия. Она смотрится просто благородно. Вот Эмма Робертс для меня та актриса, которая вот действительно смотрится всегда благородно, и этот выход ее не стал исключением. Наряд Джиджи Хадид, который она выбрала для Майкл
Kors, то есть от бренда Michael Kors, для мероприятия Met Gala, очень многие не поняли, потому что от Gigi ожидают всегда чего-то интересного, красивого, чего-то более голого, если можно сказать. Она выбрала для себя наряд, который многие сравнили с каким-то гуманоидом и пошутили о том, что ресницы она отклеила у Леди Гаги, потому что Леди Гага появилась на красной ковровой дорожке раньше. И вот я тоже не особо поняла этот наряд. Ну вот вроде Met Gala, вроде интересно, но вот чего-то мне не хватило. Как-то, знаете, задумка была не до конца понятна. Рози Хантингтон Уайтли выбрала для себя Оскар де ла Рента. И вот, ну вот, реально, как я уже говорила, супермодели выбирают для себя сдержанные и спокойные наряды а-ля вот вечеринка, Оскар, Грэмми и тому подобное. Красиво, эффектно, но не то, чего мы ждем все-таки от знаменитости на Met Gala. Трейси Элис Росс выбрала для себя Москино, и непонятно, как она все-таки носит этот костюм, потому что я видела его только на фотографии, не видела на видео, не понимаю, за счет чего он крепится, но все смотрится эпатажно. Вот это как раз-таки то, чего я жду от такого мероприятия. И я вот тут раньше уже немножко поругала бренд Chanel, что, мол, это неинтересно, а вот Лилия Роуз Депп, которая тоже сотрудничает с брендом Chanel, выбрала, на мой взгляд, интересный наряд. Да, это сдержанно, это элегантно в стиле Chanel, но это все-таки чуть-чуть более экстра, чем Chanel, который мы привыкли видеть в обычном своем виде, и для Met Gala подходит. Не экстравагантно, но в то же время и не так, чтобы совсем скучно. И ничего того, чтобы прям хотелось обсуждать, в отличие от наряда, который выбрала для себя Дженнифер Лопес. Она выбрала Versace платье, вот, и знаете, если закрыть голову, реально, ты понимаешь, это наряд, который надела на себя Джило, вот прям сразу понятно, но вверх, то, что она надела на голову, тоже многие критики не поняли, не оценили. Но, знаете, Дженнифер уже в том эшелоне знаменитостей, когда она может себе позволить выглядеть, как она хочет. И Дженнифер держит вот эту вот, знаете, тонкую грань между тем, чтобы выглядеть так, чтобы мы ее с вами обсуждали, но при этом всегда выглядеть как Дженнифер Лопес. Всегда выглядеть роскошно, эффектно. И я не считаю, что даже эта серебристая шапочка как будто бы сделана из париков из детства, потому что такие парики мы носили, мне кажется, в детстве на Новый год, серебряные, желтые, зеленые, они были в разных цветах. Даже это не портит Дженнифер. Скорее, Дженнифер портит ее неудачный макияж. Да простит меня ее визажист, но макияж Дженнифер давно нужно пересмотреть, потому что, ну, смотрится вот очень сомнительно. Сиара выбрала для себя платье, может быть, даже не такое даже интересное, как интересен ее начес. Я даже не представляю, сколько накладных волос понадобилось, чтобы сделать это нечто на ее голове, и мне кажется, что не повезло тем, кто будет находиться сзади нее, потому что они просто ничего не увидят, обзор у них будет крайне ограничен. Снова возвращаясь к нарядам от Gucci, которые мне понравились, я упомяну Сальму Хайек, потому что наряд действительно такой королевский. Вот Gucci в этом году на Met Gala представлен именно в основном королевскими образами. Опять же, Эшли Грэм прям сильно выбивается, но остальные наряды, которые я вам сегодня показывала от Джареда Лето и Сальмы Хайек, они вот действительно королевские и действительно в стиле Met Gala. Очень я не поняла, и многие критики наряд Эмили Ратаковски, она выбрала для себя крайне эффектный, я не спорю, ее наряд обсуждается, очень сомнительное платье, причем верх мне нравится вот эти крылья, но то, как это сидит на ее фигуре, это ее, ну, не украшает. Вот очень мало нарядов, которые могут испортить такую фигуру, как у Эмили. Вот я думала, что такую фигуру нельзя испортить ничем, особенно открытыми, откровенными платьями. Нет, бренд постарался, и получилось так, что все-таки ее фигура была испорчена, но Эмили тоже, знаете, из тех девушек, которым уже плевать на то, как они будут выглядеть, в плане том, что они знают, что они смотрятся всегда красивые, они всегда классные, и поэтому они не сильно заморачиваются и могут поэкспериментировать. Еще, конечно, нельзя не упомянуть наряд от Эзры Миллер, он выбрал Бербери, и тут та самая ситуация, когда нужно посмотреть в глаза человеку, и ты не понимаешь, куда смотреть, потому что макияж безумно эффектный. Никто даже не запомнит, наверное, его наряд, потому что макияж просто перебивает все. Да, это мужчина, но при этом Эзра всегда выдерживает тоже вот этот вот самый баланс между эксцентричным и очень эффектным. То есть мне нравятся его образы, я всегда знаю, что он будет выбирать что-то необычное, что-то эпатирующее, но при этом это всегда смотрится так, что абсолютно уместно в рамках того мероприятия, для которого он и принарядился. Очень мне понравился, кстати, еще наряд, который выбрала для себя Жанель Моне. Мне нравится эта актриса, и, на мой взгляд, она просто очень красивая темнокожая актриса. Наряд такой вот контрастный, акцентный, тут тебе и несколько шляп, тут тебе и интересный клатч, тут вот полностью продуманный до
мелочей образ, который хочется рассматривать и который соответствует духу мероприятия. Приянка Чопра, кстати, выбрала для себя наряд от Dior, и ее наряд очень-очень многие сравнили с нарядом, который, точнее, с образом Джонни Деппа из фильма «Алиса в стране чудес». И действительно, я не могу делаться от этой ассоциации, что касаемо прически, что касаемо макияжа, у нее тут даже корона есть. Ну вот, Dior, но при этом как-то не по-диоровски. Простите меня за тавтологию. Ники Минаж в этом году существенно так отстала от своей главной противницы и конкурентки Cardi B. Абсолютно была не такая эффектная, как Ники может выглядеть. Она выбрала для себя скучный по ее меркам наряд. Абсолютно ничего экстравагантного, особенно, опять же, повторюсь, на фоне наряда Cardi B. Этот баттл в этом году на Met Gala Ники реально проиграла. Белла Хадид пришла на мероприятие вместе с Джереми Скоттом, соответственно, в наряде Москина. Удивительно, но в этом году Белла не так сильно оголилась. Да, она оголила бедро, оголила бедра, тут есть декольте, но в целом, знаете, по меркам Беллы Хадид наряд действительно такой закрытый. Мне кажется, что Джереми даже смотрелся более экстравагантно, чем Белла. Белла выглядела, очень сдержанная, и такая сдержанная укладка. Ирина Шейк выбрала для себя такое насыщенное, красивое платье от Burberry, но, опять же, Ирина получилось, что выглядела в этом году довольно скучно. Абсолютно нейтральный макияж, практически без макияжа, сдалека кажется так, как будто бы, абсолютный минимум, просто зализанные, уложенные волосы. Ирина очень любит декольте, либо оголять ноги, либо и то, и другое. В этом году она ограничилась только декольте и вот таким вот бархатным, насыщенным платьем с перчатками. Красиво, интересно, но, к сожалению, не запоминается, потому что, как видите, я про нее вспомнила уже ближе к концу. Из нарядов, которые полностью отражают видение дизайнеров, то есть, как, например, с Дуа Липой было понятно, что мы смотрим на ее наряд и понимаем, что это Versace, так и Кейси Масгрейв, то есть она пришла в мероприятие, когда я просто увидела это платье, ее наряд, я сразу поняла, что это Москина, то есть максимально с показов, максимально с компании этого бренда, такая блондинка, такая в розовом цвете. То есть тот образ, который Москина в последнее время активно и пропагандирует, и можно сказать, что это тоже классно, когда ты можешь узнать бренд буквально сразу и в лоб. Лили Олдридж, супермодель, она выбрала для себя наряд, который лично мне напоминает то, как будто бы она наполовину манекен. Знаете, эти черные манекены в торговых центрах, которые, по-моему, в Заре такие есть манекены, и даже немножко жутко. Это жутко, но это интересно. Полное несоответствие этого черного верха, этого шлейфа и цветочного платья, но при этом, на мой взгляд, интересно. Что-то в этом есть. Тоже напишите свое мнение в комментариях. Наряд Зендаи многие сравнили с Медузой. Она выбрала для себя Tommy Hilfiger, бренд, с которым она активно, опять же, сотрудничает. И кому-то она напомнила Золушку, а кому-то напомнила Медузу. Лично мне напоминает Медузу. Ее наряд подсвечивался, сиял, интересно, красиво и в стиле Met Gala. Вот таких нарядов я, собственно, и жду от такого мероприятия. Собственно, все наряды, которые я хотела сегодня обсудить с вами, я обсудила. Это, знаете, такой легкий обзор. Я тут не прям пытаюсь всех пух и прах раскритиковать, сказать, что все ужасно. Такой легкий дайджест, небольшая для вас такая подборочка нарядов, наверное, самых лучших, самых худших, самых эпатажных. Если вам интересно, чтобы я рассказала про такие мероприятия дальше, возможно, чтобы рассказала про автопати мероприятия Met Gala, то напишите об этом в комментариях. Подписывайтесь на мой инстаграм. Всегда мы там с вами на связи. Отвечаю там, стараюсь отвечать на все ваши вопросы в комментариях, так что в комментариях там задавайте мне ваши вопросы. У меня там часто бывают опросники в сторис, где я тоже пытаюсь отвечать максимально на ваши вопросы, быть там с вами на связи. У меня есть группа ВКонтакте, там тоже все очень интересно, и там собраны лучшие советы среди всех моих видео. Ну а с вами была Алина. Увидимся в следующем ролике. Пока! Многие, между прочим, раскритиковали меня, когда я раскритиковала наряд Билли Портера на Оскаре, но в этом году мне его наряд понравился. Правда. И вы теперь не можете меня критиковать, потому что мне этот наряд действительно понравился. Так что все защитники Билли, сорьки, тот наряд мне не понравился, этот я считаю эффектным. Никаких претензий, мое мнение, и вообще это мой канал.